Ну, еще одно стихотворение лирическое, которым я, так сказать, это уже такая молодая, наверное, черта, поспешил перечислить всюду, где я бывал в первое время войны, первый год. Я пил за тебя под Одессой в землянке, в Констанце под черной румынской водой, под Вязьмой на синем ночном полустанке, в Мурманске под белой полярной звездой. Едва ли ты узнаешь, моя недотрога, живые и мертвые их имена, всех добрых ребят, с кем меня на дорогах короткой дружбы сводила война. Подводник, с которым я плавал на водке, разведчик, с которым я к финам ходил, со мной вспоминали за рюмкой водки, а той, что товарищ их нежно любил. Загадывать на год война нам мешала, и даже за ту, что как жизнь мне мила, сегодня я пил, чтоб сегодня скучала, а завтра мы выпьем, чтоб завтра ждала. И кто-нибудь, вспомнив чужую, другую, вздохнув мою рюмку, посмотрит на свет и снова нальет мне. Тоскуешь? Тоскую. Красиво, верно? Жаль, карточки нет. Должно быть, 100 раз я их видел, не меньше. Мужская привычка в тоскливые дни показывать смятые карточки женщин, как будто и правда нас помнят они. Чтоб всех их любить, они стоят едва ли. Ну что ж с ними делать, раз трудно забыть? Хорошие люди, о них вспоминали, и значит, дай Бог им до встречи дожить. Стараясь разлуку прожить без оглядки, как часто не веря далекой своей, другим говорил я, все будет в порядке, она тебя ждет. Не тревожься о ней. Нам легче поверить всегда за другого. Как часто, успев его сердце узнать, я верил, такого, как этот, такого не смеет она ни забыть, ни продать. Как знать, может, с этим же чувством знакомы все те, с кем мы рядом со смертью прошли, решив, что и ты не изменишь такому. Без спроса на верность тебя обрекли.